Звенит в ушах лихая музыка атаки. Впервые за историю существования хоккейного клуба «Салават Юлаев» болельщики команды собрались вместе на праздник «День зеленого сердца» для того, чтобы в преддверии хоккейного сезона исполнить новый гимн любимой команды. Первый гимн 71 года под названием «Юлаевцы вперед» спели ведущие радиостанции, оказавшие информационную поддержку мероприятия. Трус не играет хоккей, трус не играет. Уфимские музыкальные коллективы исполнили в четырех самых неожиданных музыкальных стилях новый гимн «Салават Юлаева», а именно в классическом исполнении в стиле хард-рок, панк и с участием акустического проекта. Великолепная пятерка и вратарь, суровый бой ведет ледовая. Будут песни слагаться и петься, и ты этих песен достойна, и мое навеки зеленое сердце верит, что вместе мы победим. Во время праздника болельщики смогли пообщаться с Игорем Волковым и впервые с тренерским штатом команды «Салават Юлаев». Ваша поддержка для нас очень необходима. Сделаем все возможное, чтобы поднять эту серебряную чашку над головой. Играет хоккей, пусть за воротами противников все чаще победной молнией пульси. Уфа! Команда к сезону готова? Безусловно, готова. Как же поймать иначе? Но самое важное, мы должны быть готовы в плей-оффе. Вот когда будем сражаться все вместе за победу, вот тогда важно. Я думаю, что поддержка с вашей стороны – это самая большая помощь, которую мы можем ожидать. И, в общем-то, нехватки в этом нет. От всех наших болельщиков зеленых сердец вам тоже диск о наших навеки зеленых сердцах. Музыка атаки, точнее отдай на клюшку пас, сильней ударь. И все в порядке, если только на площадке великолепная пятерка и вратарь. Суровый бой ведет ледовая дружина. Мы верим мужеству отчаянных парней. Хоккей играют настоящие мужчины. Партнерами проекта выступили компании «Мегафон» и «Техно», организаторами «Ивент Про Уфа». Информационным партнером стал телеканал «М-Телевижн». Праздник «День зеленого сердца» станет традиционным для всех любителей хоккея. Мутирует фонарь, но если надо, защищается. Что невозможного нет, чемпион! Навеки зеленый.